Приветствую тебя, дитя света. Ты на канале Владыка Любви. Желаю тебе благоприятных впечатлений и обстоятельств на 24 часа и проявлять стойкость, самоконтроль, саморазвитие, внутреннюю улыбку. Почему? Потому что сегодня второй день Экадыш. Вчера был жесткий, сегодня такая лайтовая версия. Поэтому лично вчера я отсиживался дома. От греха подальше, как говорится. Перейдем к нашим заданиям. Задание у нас сегодня в тайном лесу. Первое, что необходимо сделать, и самое простое, это полюбоваться деревцем. Главное, не пролететь мимо. После этого летим дальше и заряжаемся от ростка света. Тоже очень простое задание. Помню, я когда был маленький, вообще не понимал, что это за задание, что за ростки цвета. Очень долго, так скажем, тормозил по этому поводу. Но сейчас уже все понятно, все легко. Итак, следующее задание, третье, это поймать оранжевый свет. И четвертое задание, извиняющийся лесоруб опять срубил дерево. Вот не имется ему. Ну, понятное дело, лесоруб, у него призвание такое, рубить лес. Но тайному лесу не очень это нравится. И все. После этого можно собирать тортики. Как я люблю эти моменты, когда их по 8 штук. Как было бы классно, чтобы их было 24. Чисто тортики собрал, все, у тебя серая свеча. Вообще кайф. Подобрал музыкальную композицию, слушай музыку, наслаждайся видеоклипом на тему вселенной Sky. Делись, веселись, делай как я, не ленись, взбодрись и полетели.
Thank you.